Сейчас очень многие блогеры выращивают самый большой огурец. И я, имея такой хороший исходный материал, решила тоже дорастить его до максимума. Так, ну что у нас там? К кончику подставляем. 60 с лишним сантиметров. Не очень хорошо мне видно. Вот туда, к самому кончику. И подтащить. Да, 61 сантиметр уже. Будем ждать, какой он вырастет максимум.